И это был звук самого дешевого глюкофона с Алиэкспресса, буквально там за 2000. Теперь я его настроил, как он может звучать. И здесь важно придерживаться, просто сначала раскрыть, чтобы начали звучать верхние язычки, их подпиливать столько, чтобы они начали звучать, потому что ну, в изначальном формате они просто не звучат. И потом искать, насколько нужно его опустить. В данном случае я здесь очень много везде пропилил, чтобы он более-менее раскрылся. До этого он звучит где-то как калимба, ну что-то в таком ключе.